Здравствуйте, ПДР сервис. Вот такая вот вмятина на автомобиле Шкода к нам приехала. Вот. Кто-то сдавал задом и уперся в дверь. Вот такая вот. Ну, такая довольно неприятная вмятина. Здесь вот есть у нас есть такие наколы, которые вот тут даже краска лопнула. Вот тут вот складка большая, вот тут вот накол, тоже красочка тут лопнула. Ну, будем делать без покраски. Вот, будем делать без покраски. Вот. Посмотрим, что получится у нас. Ну, сперва, естественно, мы будем клеем тянуть. То есть вот вытягивать, что можно, максимум клеем, разбивать вот эту вот складочку большую. Вот. Ну а потом будем снимать дверь, ложить ее на верстачок, на подставочку и уже будем доделывать ее крючками. Так, ну что, попробуем. Клей вроде у нас уже разогрелся. Вот такой вот клей используем. Это в строительном магазине Топекс. Вот желтенький клей, они разные бывают. Черный, белый, желтый. Ну вот желтый вроде хороший. Вот. Итак, пробуем. Вот, да, клей разогрелся, все в порядке. Вот сюда вот заклеим в край. Вот так вот в это вот повреждение. Ну, ждем, пока он застынет немного. Так, ну что, клей вроде застыл. Пробуем. Отлично. Это у нас спирт простой медицинский. Вот, убираем клей. Начинается новый беспроцентный период 120 дней. Совершайте покупки. Возвращайте деньги. Итак, снова и снова. Вот, смотрим, что у нас. Вот у нас потянулось чуть-чуть. Хорошо, теперь будем работать со складочкой. Вот, потянули чуть-чуть, теперь разбиваем тоже вот в этом месте, где мы натянули металл. Вот тут вот мы натянули и вот тут складочку разбиваем. Ну, пройдем аккуратненько и дальше по всей. У нас вот тут мы натянули, складочка расслабилась, мы ее можем простучать. Стучим аккуратно, чтобы не делать вмятин, лишней работы себе. Так, это у нас складочка, это скорее всего что-то отпечаталось там, может быть усилитель. Пока сильно стучать не будем, сейчас еще чуть-чуть потянем клеем. Ну, еще клеем, приклеимся, клеем еще потянем. Возьмем вот другой грибок, такой черный, овальный. Это тоже толстый, прочный грибочек. Хорошо тянет очень тоже. Все, ждем, пока клей застынет. Так, ну что, клей застыл у нас. Хороший клей, хорошо тянет. Так, ну вот, потянули еще. Опять молоточек.
Можно забивалочкой поработать, молоточком. Ну, мы как бы не можем контролировать, там, может чуть сильнее где-то ударим. А забивалочка лучше не требует, но обязательно плоская забивалочка, не острая, а плоская, чтобы не делать маленьких ямок. Я аккуратно забивалочкой. По складочке, вот по этой же. Только у нас проблема, вот в первую очередь надо убрать вот эту складку. То есть вот когда мы берем складку, у нас это даже у нас сама вмятина уже уменьшится и расслабится металл, и тогда мы уже сможем поработать. Так, ну вот, мы сейчас что делаем? Вот я попросил товарища, коллегу, он сейчас мне натянет вот так, да, чуть-чуть, а я аккуратненько вот так вот поработаю, подготовлю. Так, ну, пока дверь снимать не будем. Вот, принял решение пока вот тут вот дырочку просверлить и поработать отсюда, без снятия двери. Там посмотрим, может, не будем снимать. Ну, скорее всего, придется снимать. Пойдем? Стой. Еще посидим. Чтобы показать Тане, что я нравлюсь не только ей, мне нужна была помощь профессионала. А точнее, Ну вот так вот она вот уже выглядит. Вот видите, насколько уменьшилась. Проблемное место у нас вот это вот вмятина. Вот это растянутый металл. Вот. Мы ее в самом конце. Вот пока ее вообще трогать не будем. В самом конце. Сперва поделаем вот эти вот все вмятинки. Вот тут. Складочку дальше поразбиваем. А эту вмятинку на самый конец. То есть ее сейчас нельзя трогать. Если будем ее выдавливать начинать сейчас, то мы еще больше растянем ее, и она у нас не получится. Так, ну что, вот сняли дверь, положили ее вот на козырек. Сейчас будем сверлить дырочку. Сверлить дырочку где-то здесь, наверное. Потому что у нас тут вот идет усилитель, и нам надо под него, чтобы заходил крючок. Если мы просверлим вот здесь, то у нас может крючок не зайти туда. То есть нам надо как больше под прямым углом. То есть вот тут вот в этом месте вот надо нам сверлить будет дырочку. Ну а там может быть и вторую просверлим. Пока не знаю. Ну все, вот просверлили дырочку, одеваем тейп. Крючок нам с плоским носом надо, потому что с круглым туда не залезет. Как я уже сказал, узкое место под усилитель. Поэтому вот такой с плоским носом берем. Наматываем тейп, как обычно. И потихонечку будем крючку. Видно, что человек любовью делал. Спасибо, Вячеслав Григорьевич. Действительно, с любовью выпекал я для Танечки.
В смысле, да. Это я этим правом постоянно не могу. Приходи, положить и поднялся. Вот мне пришла эта щенка в его тыкве. Ну ладно, вроде спокойно. Спокойно, потому что я переделать обещал. Ночь буду выпекать. Ночь. Ну, вот что-то не успел. Можно рецепт нормально поищу. Ну, я честно не понимаю, что вы мой начальник. Но я вот сейчас дали, боюсь больше, чем вас. Просто, я не знаю, она меня опять заставит плинтуса сделать и выяснить. Татьяна, я хотел с вами переговорить. Давно вы мужчина, здесь даже по лестничной неделе. Вы извините, Мы опять работаем вот по этим подмятинкам по краям, вот эту вот растянутую пока не трогаем. Она как бы болтается, вот. Есть опасения, что может хорошо и получиться, но посмотрим. Да. Я не понимаю, почему тут... Меняем постоянно угол направления лампы, угол лампы. Это очень важно. С разных направлений поработать, посмотреть и поработать. Соответственно. Ну, опять же, чередуем. Поработали крючком, работали молотком и забиваем. Потихонечку натягивается не так. Посмотрим, конечно, вот это место, вот видите, болтается. Ну, я бы сказал, оставим будет значить напоследок. Сперва все это поделаем, понатягиваем, а там... Вот, ну тут как бы продавили, тут более-менее ровно, есть там небольшие ямки. Ну, будем пробовать вот эту растянутую мятину делать. Будем делать мы не выдавливать ее, а мы будем делать крючком, я буду держать. Молоточком буду разбивать складку. Вот, и постараемся ее аккуратненько сделать, чтобы она у нас не болталась. Больше всего меня интересовал кабинет Ромского специалиста. Когда я была беременна, тоже не было. А сейчас даже он ведет обзор на Вот так вот я себе еще животом помогаю, вот так вот натягиваю на ямку. Животом вот так вот придерживаю еще. И работаю. Я думаю, очень занималась. Ну, особенно, что студенты не руль. Это вообще везде должны пропускать. Ну да, живота еще не видно. А как я не знаю? Единственное, нельзя, чтобы совпадал молоток и крючок в одной точке. То есть, если мы крючком где-то держим, ну, мы должны не на складке, а рядышком со складкой держать, а молоток работает по складке. Если молоток с крючком встречается, то мы, плющим металл, расплющим. Вот у нас уже более-менее держится. То есть, чуть-чуть еще болтается, но уже, вот уже более-менее
Вот такое вот оно уже вот. То есть вот такие остались мелкие ямки и одна вот, которая у нас самая большая, но она уже намного меньше стала. Вот. Тейпа много не надо на вот эту вот растянутую мякоть, потому что если у нас много тейпа, то мы выдавливаем лишний металл. Вот. Самый минимум, вот пару виточков, чтобы не делать наколы, вот, но чтобы у нас не поднимался с вмятинкой края, чтобы у нас не поднимались. Ну вот такой вот у нас промежуточный результат. Уже все ровненько, вот, ну, шагрень чуть-чуть подделать, подровнять маленькие ямки, вот. Ну, в целом, я считаю, что очень хороший результат для такой вмятины, просто отличный. Вот, еще чуть-чуть поработаю, часик, и можно будет ставить дверь на место. Что получилось? Вот, конечно, ну, чуть-чуть не идеально, есть нюансы, но в целом очень хорошо, так как очень сложная была вмятина, растянутый металл. Вот. Ну, вот так вот получилось. Подписывайтесь на канал СТО ПДР Сервис. Буду снимать дальше ролики, рассказывать, как ремонтировать вмятины без покраски.